И снова здравствуйте. Возникла тут такая проблемка у нас. Пульт не работает на приставку Т2. В принципе, разницы мое, какая там приставка или какие любые телевизоры. Как проверить, что батарейка, ну, что пульт не работает. Если пульт работает, это будет четко видно. Значит, будем вот, есть два пульта. Один вот от тюнера обыкновенный пультик значит есть на нем вот такие вот типа как светодиод инфракрасный чайкин то значит прям вот сейчас поворачиваю это а вот сейчас сфокусируем угу. не фокусируем так ну короче Буде даже без фокуса видно. Вот я нажимаю сейчас на кнопочку красную. Включить-выключить. Вот він светится. Тепер нажимаю, ну, возьму тут пальцем на любую. Отчуть видно. Без камеры цього не видно. Бренд другий от пульт от телевизора. Вот такой. Вот скажем тут. Добавляю звук. Уменьшаю звук. включа выключа ну вот, давай начнем с включения это на кнопочках оп индикатор заблымал вариант там любую другую там 5 что там 10 12 нажимаем реально да, тут есть и кнопочки ну. угу. видно да все работает тут канал и фокусируется когда выключается цель инфракрасная лампочка звук нажимаем все работает в общем вот так можно проверить работа пульт на телевизоре ну любой инфракрасный чекин там называется пульт работа или на работа на этом все. Всем удачи, добра, тепла, крепкого здоровья и мирного неба над головой.